И це ще не все. Лучшие украинские колдуны и ведьмы, это их заявление, собрались на одном из кладбищ ночью в полнолуние. Выбрали шесть наиболее отвратительных военных преступников. Путина, Медведева, Шойгу, Соловьева, Скобееву и Симоньян. На эти шесть человек наслана страшная порча насмерть. Якось все життя намагався говорити правду. Им было сделано на мертвую землю землю с 40 могил, на мертвую воду, воду, которой обмывали 40 покойников. Их фотографии были по 40 раз проколоты цыганской иглой и прикопаны в 40 могил. Вот это такое простое открытие в меня было. Если ты кажешь правду, простіше жить и просто. Сделано насмерть. Снять эту порчу не сможет никто. Всех их ждут страшные болезни и смерть. Первим за свої преступления перед Україною поплатиться Соловйов. Результат всі увидять в ближайшие пару місяців. Яка зараз у вас репутація? Шо це? Шо? На мою думку, кожен, хто в таких умовах спілкується з Дмитром Гордоном, в принципі, вже погоджується на те, що він буде підставкою під мікрофон. А... Если наметие гострее питания будут, Черышев схожи на гострее питание, то Гордон просто ведь а что такого? А что тут такого я сказал? Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку. Если я нарушил хоть один закон украинский тем, что снимался в рекламе золотой пирамиды, ну четвертуйте меня.